Так, здорово, ребят. Просили записать меня в тяжелую игру, да, на бруде. Сейчас я вам покажу свой реплей, который я вчера играл. Чуть-чуть звук игры я убавлю по чуть-чуть, чтобы меня было лучше слышно. Так, ну здесь что? Вот у нас здесь игра просто, то есть в тяжелую линию хардовую, да, там Свен и Сайленсер. Сайленсер вообще сейчас невозможно играть в Сайленсера. В последнее время я против него стоял, вообще прям больно стоять. А здесь я на вот 3 постбруде играю, да, закуп обычный взял, вот. Можно было вообще стики не брать здесь, можно было взять ветку просто. 4 ветки можно было взять, цирклетку и выходить уже в ботинок. Потому что здесь, как я сказал, линия вот Свен Салисер очень тяжелая линия на самом деле. Просто харасит тебя на бруде, и ты ничего не можешь сделать. Тем более, если у тебя саппорт, вот шейкер, например, да, с ботинком голым. Ну, в идеале, конечно, чтобы ваша четверка, она выпулила вот тут пачку просто и вот сюда вот встала пачку. Или вот сюда вот поставила. Но здесь лоу ПТС, я понимаю, я не могу винить вот Шейкера в том, что он АФК стоит, да. Нужно было тогда подсказывать ему, мне как минимум, чтобы он пошел выпуливать. Чтобы вот этот Салисер, например, бегал за Шейкером, а не за мной вот здесь. Я бы здесь спокойно стоял и донаил бы крипов тогда. То есть никаких проблем бы не было. А так мы вот стоим просто вдвоем АПК, да, и не можем к крипам подойти. Ну, поэтому игра тяжелая будет, потому что, ну, с линии я выйду 0-4, с линии выйду я 0-4. Но игру я выиграю. И не просто выиграю, а именно закерю игру, покажу, как закерить. Вот, я, то есть, подойти не могу к крипам, да. То есть, я подхожу, меня прям больно харасит вот эта вот тема. Все, мы не подходим, мы просто тогда экспимся, ждем, пока пачка запушится под наш тавер. Стараемся как-то ее запушить, да, там. То есть тоже максимально эффективную стратегию выбираем. Ну все, вот под тавером подфармливать чуть-чуть. Да, я скажу так, самое главное даже в тяжелой линии не то, что вы голду там скрипов теряете, а то, что вы экспу не получаете скрипов. Вот это прям критическое будет. Голду вы еще камбэкнете, но экспу очень долго придется камбэкать. Окей, то есть вот он пушит, да, вот он прокачал клиф свой, пушит просто пачку, я по таварам ее жду. То есть вот вообще не могу подойти к крипам, просто меня салисер со второго скилла дамажит и все. Вот, максимально, то есть реагрим крипов максимально, ведем их по таварса, стараемся. Все, то есть особо ничего придумывать не надо. Ну и все, здесь уже начинается, то есть вот это вот эта фигня, вот когда просто Сализер кидает первый, на меня стан кидает, я убежать не могу, все. Здесь моя ошибка в чем? Это была моя, наверное, вторая игра на бруде. Здесь моя ошибка в том, то, что я взял в рейсбенд зачем-то. Зачем я его взял, непонятно. То есть и стики зачем я взял. Здесь надо было брать просто коричневый тапок себе. Ну вот он, кстати, уже идет, окей. Берешь коричневый тапок и просто пытаешься катить. Просто пытаешься вот эту пачку реагрить на себя и вот тут фармить ее уже. Тут, тут правда my bad, потому что я еще не привык на бруде играть вот настолько, но все равно, как сказать, руки помнят, да, потом камбэкну. Но на скилле, если стоять, да, вот вообще можно не нафидить здесь. Просто на экспе постоять, не нафидить, и в этом ничего страшного нету. Я хотел как можно больше крипов забрать, из-за этого и умирал, скорее всего. Вот, покупаю варды, да, себе, то есть поставить вот сюда куда-нибудь вард, чтобы было видно хотя бы вот передвижение, чтобы вот мидер там не пришел вдруг, да, на неожиданности.
Вообще это саппорт должен делать, ну, то есть куда-нибудь вот сюда, например, опс может шейкер тыкнуть. Ну, опять же, да, лоу ПТС, играю сам на себя. Делаю все сам. Делаю все сам. Все, здесь то есть, тоже меня харасят, просто не могу уже ничего сделать. Вот тут наказали меня тоже за крипов, то что я так вышел без хп. Ну и все, уже вот 0-2 у нас счет. Тут думал, варды у них есть, но вардов у них не было здесь, так что все нормально. Вот, не дает просто ничего сделать, вот, абсолютно. Просто умираю здесь. Уже 0-3. Карточка, да? Забрал виздом. Чуть-чуть камбэкнул по экспе хотя бы. Сейчас вот эта пачка. Кстати, Шейкеру сказал я на минуте 4, чтобы он ушел от моей линии, потому что, ну, зачем он? У меня экспо будет стилить, да? Все равно мы здесь ничего не можем сделать. Я никак не негативил на него. То есть я понимаю то, что ну, линия у нас реально тяжелая. Шейкер такой герой, то что ну особо ничего он на линии не сможет сделать, даже если захочет. Тому я просто сказал ему без негатива: Шейкер, оставь мне бот и пойди там, не знаю, поиграй где-нибудь в другом месте, да. Все, он оставил без проблем, сказал, окей, давай. Все, ну главное это экспа, да, 6-й левел получить. Сайленсер вот ушел наверх. Не знаю почему. Скорее всего из-за того, что Шейкер стянулся наверх. Их было втрое наверху. ДПшка попросила вот Сайленсера тоже прийти, чтобы стоять 3 на 3, да? Сайленсер ушел, я здесь на фрикаче стою. То есть вот тоже коэффициент действий вот этот вот, полезный, так сказать. Да, к чему вот эффект бабочки, так сказать. Я просто сказал, например, Шейкера, уйди с линии, оставь мне экспу, да? Вот тоже полезная тема. Шейкер ушел, стянул сайленсера на себя. Я на фрифарме здесь стою. То есть, а так бы стояли здесь 2 на 2, просто я без экспы, Шейкер без экспы, и мы все в дерьме. Свен бы качался. Вот. А так я раньше получил вот 6-й левел. Сейчас на 9-й минуте 6-й левел получу. Все, с паучками уже качаемся просто. Да, здесь Свен, который может паучков качать на изи, поэтому на него особо я даже не пытался нападать как-то на Свена. То есть всегда мы что делаем на бруде с паучками? Мы стараемся искать легкие фраги, которые не убивают наших паучков за секунду. Это вот все 4 героя, например. Ну ладно, может ДПшка, может еще ДПшка убивает паучков моих. На ДПшку еще не нападаем. Ну, можно нападать на ДПшку командой, если только, да. Вот. Вот, то есть, все, то есть, вот, заранее купил еще варды себе. Варды не жалеем мы на бруде. Почему? Потому что варды наша безопасность, наш вижен. Если кто-то захочет прийти, мы сразу его увидим, да? Смока здесь вряд ли будут покупать на этом рейтинге, поэтому варды супер имба. Поэтому всегда ставьте на своей территории, где вы собираетесь играть, да? Во-первых, паутина, во-вторых, варды. И все. Все, у вас будет четко, не будете умирать. Если будут к вам идти там в пятером, вы сразу увидите. Все, на Свена не нападаю, просто качаемся сейчас. Сейчас мы должны камбэкнуть по нетворсу, да? Тут нетворс у нас 3000. Вот тут Свен, конечно, подфармил у меня чуть. Сколько он получил, интересно? Ну, немного, 100 голды получил всего Свен. 150 голды, ладно, нормально получил. Окей, квапа пришла, да? То есть, это пятерка квапа, если что, у нас. Да, у нас медовый акс. Ну, вот тут вообще не удивительно, что на этом рейтинге происходит. Окей, пришла квапа, убили Свена, неплохо. Да, то есть... Появился момент, мы его использовали. Вот тут я, конечно, чуть-чуть не рассчитал
урон ДПшки, я не думаю, что у него замакшенный он. Я просто здесь нафидел, вот. Очень глупо тоже, но это из-за того, что я пока не на опыте. Тут, в принципе, нормально все. Вот 0-4 счет. Как камбэкать? Как камбэкать? Все, мы просто даже драться не идем особо, да? Просто качаюсь, играю на кач. Опять вот пошел в лес, да, поставил вард, например. Ну и все, в принципе, вот ДПшка в миде показывается, да, то есть на карту смотрим. ДПшка в миде. Вот тут двух чаров я нашел. Прям вообще супер. Конечно, не убил. Ну вот Салисера уже убил. То есть Салисера подставился, Салисер умер уже. Уже чуть-чуть камбэкнули. Вижу ДПшку Леона на миде, да. Иду форсить Т1 Тауэр. Боте. То пока сам боюсь бить. Все равно. Немного страшно бить. Ну все, тут уже вижу 4 чаров в миде, да. Тут уже можно ничего не бояться, можно просто качаться. И вот, в принципе, качаем вот эту территорию, всю, которую открыли, да. Здесь энши, здесь все, в принципе, есть. Ну и все. Здесь я не стал брать орчи, хотя можно было бы взять. Но здесь я не захотел его брать, потому что уже слишком поздно. Там уже появятся скоро гримеры, вот Юл уже есть, да, то есть. Там еще Свен, который паучков может убить. Здесь я хочу собраться просто физового чара, который может всех перебить на руке. То есть я тут собираюсь больше такой на late game, так сказать. Вот, по базе манта покупаю. Все, качаю здесь. То есть смотрите, видим на варде, да, опять же видим на варде двух чаров, видим то, что они на меня бегут. Вот, то есть не факт, что они тут вдвоем, но они уже движутся в мою сторону. Еще дизраптор вот в мою сторону идет. Вот видим, да? То есть я показываю, вот здесь они все находятся. Ухожу. Да? В чем профит вардов? Вот о чем я говорил. Энеми все стягиваются, чтобы найти бурду, а вы просто уходите с того места, и все, они просто время вот здесь теряют. Поэтому обязательно надо варды ставить, вот. Вот они смока нажали даже. Здесь вижу Леона, нападаю в Леона хотя бы. Но тут я очень боюсь, потому что не хочу нафидить. Вот получилось подцепить какого-нибудь чара, вот Свена, да, убили хотя бы. Уже неплохо, уже неплохо. То есть играть здесь очень аккуратно нужно вот в таких файтах, потому что здесь Леон цепляет, все, ты умираешь, например. Вот Дизраптор через грим цепляет. Здесь максимально, конечно, лучше не фидить. Да, может команда там нафидить пару раз, но вот на бруде фидить это вот прям критическая ошибка. Вот здесь у нас тоже вот нашел здесь. Так как... ну вот я вот здесь Леона увидел, да? Помню, что вот чары в боте находятся, да, там кнопки свои отдали, все ультимейты отдали, то есть особо нету сейчас такой угрозы, да? Вот здесь стан я задоджил основным чаром, и получилось вот медака вражеского убить. На том и вот получилось камбэкнуть пару, ну, 500 нетворса, 600, купить манту сразу. Ну и все, вот так и продолжаем дальше. То есть мы особо не инициируем какие-то файты, мы качаемся. Если
только на нас бегут, мы уже можем что-то придумывать. После манты здесь можно было бы собрать БКБ, да. Но из-за того, что я подумал, что некому будет перебивать Свена, или, например, Свен просто прыгнет меня через ульту, убьет, да? Я захотел купить просто бабочку. Короче, я просто думал закатить вражеских чаров, вот этих вот всех, на то, что они меня не поймают, вот. То есть на скилле просто обыграть хотел. В принципе, можно было бы здесь БКБшку взять, это не было бы ошибкой уже. Так, вот здесь у меня закончились варды. Надо было обновить их. Так, вот там Свен в топе, да. Здесь я уже, то есть, вот ДПшка прилетела одна. Видел Свена в топе, например. Тут ДПшка далеко зашла. Если бы она была прям по тауэр, я бы на нее не напал. Но она слишком далеко вышла за тауэр, да? И здесь, даже если бы нажали ТП, они бы не успели ей помочь никак. Я бы спокойно ушел. Поэтому здесь я ее убил. И все, тоже стрик снял. Вон там еще наверху они ходят под вардами все. Поэтому тут я не испугался, просто напал на нее и убил. Окей, тут тэпнулся Свен, тэпнулся Леон. Все утэпались. Дизраптор здесь один остался. Сейчас у меня команда его пойдет убивать. Окей, Дизраптора не убили. Ну ничего страшного. Вот тоже момент хороший, да? Ой-ой-ой, что-то громко. Уже есть манта, уже есть первый скилл. Вот вижу. Отдали Хекс, отдали Earth Spike, отдали Стан, Сторхаммер. Все. Я здесь понимаю то, что у них ничего нету. И станов. То есть меня уже все, меня нечем остановить. Я здесь просто иду и просто ем Леона этого хава. Все, схавал Леона просто. Все, и здесь уже выхожу. Тут уже нечего ловить. Просто вот съел Леона, да, не засал. То есть здесь тоже надо учитывать, что есть у врагов. Ну, это уже на скилле, конечно, все должно приходить. Этому просто так не научишься. Здесь надо прям чувствовать энеми чаров, энеми героев. Все, здесь докачиваю бабочку себе. Вот, то есть, талисман, да, Eagle Song очень много дэмэджа дает. Ну, талисман выживаемости дает мне. Поэтому я особо не боюсь, иду просто драться напрямую с ними. Под командой своей важно. Ну и все. Наша задача это не принимать все скиллы саппорта вражеских на себе. То есть, если ваша команда есть кому инициировать, да, пусть они начинают файт. Вам нельзя начинать первым файт. Например, вот здесь прыгает шейкер или прыгает акс, да, на них дает все скиллы. И только потом вы начинаете уже вгрызаться в кого-нибудь. То есть пока у вас нету БКБ, надо играть прям на аккуратничок на второй позиции, так сказать. Не врываться вперед, не думать, что вы неубиваемый. Я все такой же прям хилый убиваемый. Меня вообще спокойно можно убить здесь. Как практика показала, блять, умираю я здесь очень просто. Да, здесь подставился. Все, купил бабочку. Чисто для урона купил. Все, теперь надо дофармливать БКБ.
Опять же, здесь, да, я говорю, можно было бы купить БКБ просто и все вторым слотом. А это не было бы ошибкой. Мне показалось, просто показалось, да, то, что у нас не хватит урона убить врагов вражеских. У нас просто дэмэджа нету ни у кого. Поэтому я решил купить бабочку на дэмэдж. Вот такие моменты, чтобы вот когда вот ДПшка хилится, да, ее пробивал спокойно, вот, например. То есть спокойно пробиваю. Все, пробил, убил. То есть вот пока два героя в таверне, занимаем энеми вражеский лес, да. Чуть качнулся. Жду БКБ, докачиваю, да. Всё, улетаю отсюда просто. Стянул. Чаров стянул, улетел. БКБ купил. Все, с БКБ уже можно и на Рошана пойти. Рошана забрать. И пофайтиться можно уже. Пошел, Рошана забрал, да? Тут без проблем забрал Рошу. Все, Ега след. Кстати, вот уже вот с линии 0.5, да, как 0.4, как я вот уже топ-1 Networks, уже с Аегисом, уже с... Все итемы уже у меня, в принципе, есть, которые мне нужны. Осталось только Nullifier купить. Вообще, можно было бы Дисперсер купить, но здесь слишком много гастов, да, слишком много еулов. Два еула, два гаста, глиммера. То есть здесь, конечно, лучше Нули купить, чтобы без проблем все было. То есть, здесь, конечно, я на лакичах я здесь выживу, так сказать. Ха-ха. Ну и все, в принципе. Тут закончим мы уже. Или нет? Еще нет, не закончим, да. Сейчас дофармливаю, получается. Modifier. То есть с Нориком уже иду заканчивать. Ну все, то есть здесь просто уже все понятно, все заканчивается уже, все. То есть здесь падает трон. На самом деле нет ничего сложного в игре на бруде. Важно вот свои ошибки узнать, увидеть, да, исправить, и уже вы сможете вот бегать просто очень, очень катить врагов вы сможете. Главное за картой следить, за мини-картой. То есть тут все у меня очень легко получилось. Камбэкнуть. Ну, здесь ранги, что тут, властелины, ну, это вообще ничто, по сути. Вот такая вот игра у меня получилась. Вот что я вам хотел показать вообще. Ну и то, что просили, да, то есть камбэчную игру. Такую непростую, так сказать. Все, всем спасибо. Подписывайтесь на канал у меня, на Twitch. И оставляйте комментарии дальше. Все, всем удачи, всем пока.